Поведание по российского языка. Называется поведание Fascination of the Evening. Если ты не пойдешь с нами, ты получишь пизды, сказал Абрам. Стоящий рядом высокий амбал, похожий на Альбрыкского, весело мигнул золотым зубом. Я, из, я вышел из кафе Хрещатый Яр на улице Прорезной. Туда Приходили актеры, утомленные искусственной водкой. Поэты, утонченные фарцовщики, на глаз отличающие американский девайс от восточноевропейского. Шестерки из КГБ, наблюдавшие за поэтами и фарцовщиками. Девушки из дома моделей, похожие на птиц из новой линии. девушки поэтов, похожие на худых собачек. Время в кафе не двигалось, как в болоте. Туда приходили, чтобы постоять в очереди, предаться медитативному затвению в толпе, Стереть нет с годы прошлого и заботы будущего. Очередь медленно шевелилась, как умирающая ногоножка. Пахло кофе, женщинами и сосисками. Я ходил туда, потому что надеялся встретить девушку лет. Однажды я попался на ее случайное слово, как рыба на крючок. Денег не дает, едет в машине, я потом просужаюсь. Жаловалась подружки Лена. Сейчас она смеялась счастливым смехом доброго ребенка свои пальцы теребили бороду подкравшегося поэта по кличке Лисабина. «Кстати, меня зовут Лена», — сказала она, когда я попытался отодвинуть Лисабина локтем. «Но сегодня я занята». Глупые синие глаза смотрели, не мигая. Непостоянные пальцы бросили лисавинскую бороду и скользнули к моему уху. Она посмотрела на часы, изобразила губами тюльпан и исчезла. Горячее дыхание лета унесло ее куда-то к чертям собачьим дорогую резиновую женщину из секс-шопа с лицом детской кухни. Это американскую мечту сороковых, девушка, заблудившаяся во времени. Американские пилоты рисовали таких девушек на истребителях устав, а дети называют их красивая тетя. Она унеслась, оставив свой запах. Мы с Лисалином нюхали его, как две гигиены неудачницы, феромоны скользнувшей зебры. «Это пикса не для тебя», — сказал Абрамович познакомься, это збигнев Кшистовский. Сбышек, сказал высокий амбал, похожий на Андрейского. Он только что откинулся, сказал Абрам. Мы решили отдохнуть. Ты хочешь, чтобы я повторил свою угрозу? Что ж я дурак, пизды получать, сказал я. Лучше я с вами пойду. Когда-то Абрам был геолог. Ездил в тундру, был шурфы, лежа на спине наблюдал полет белой полярной совы бесконечно в бесконечном северном небе, бесшумный и неизбежный, как смерть. Набивал карманы ленингами и изучал бы Пашки сапашки и мерки машки. Волею божественной рулетки, заброшенных в поселок Усткара, на берегу Северного Ледовитого океана, который есть на всех картах мира и в котором проживают три живых существа. Не есть пашка, не Машка и собака Кайзер. Устав от романтики и комарийных укусов, он бросил геологию и стал фотографом. Он снимал жлобские свадьбы, выпускные вечера, драгоценное музейное золото древних евреев, мускулистых телок в конях, коньках и перьях из балета на, на льду и даже трупы в морге на улице Оранжевей. Абрам не знал сомнений. Путь его был смел и прям. Он не ведал бытовых осложнений. В лихие годы Горбачевского прогибишина, когда очередь за водкой, напоминающая громадного питона, кричала «Горбатый пидорас!», он запросто решал проблему в 10 часов утра. Большой фотографический кофр, висело у него через плечо. При ходьбе он издавал стеклянные звуки. Мы перенеслись в бар метро. На веранде кроме нас никого не было. Бдительная старуха шаркала швабра. Абрам достал из кофра портфель, из избышек разбил бутылки, сказал, блядь, холера ясная и вся жидкость пролилась на его фраерский костюм, так что сбышек взялся похожий на вампира-новичка. Ожидание неприятностей шлялось за студой. И они тут же повесили над столом, в виде упитанного пармена. Бдительная старуха не зря ела свой хлеб. Бархатный костюм цвета шоколада облегал пухлое дело. Пышная бабочка подпирала второй подбородок. Розовые губы императора эпохи упадками прилично распухли. Так, сказал хозяин жизни, все убрали и уебали по-быстрому. Он нависал над нами, как страшная гора нонга над пенистыми любителями. За его спиной были его территория, заколки, ленты до первого этажа в «Ты сейчас возьмешь тряпку, уберешь под столом, вытрешь насухо и принесешь нам две бутылки холодного блюда». «Только холодного, блядь», — сказал Абрам безразличием к «Что он несет?» — подумал я. «Там же внизу бинты сейчас нас поважут, повяжут и отпиздят. А у сбышика вообще будут неприятности». Потому что если они будут теплыми, Тамара Михайловна завтра придет к тебе, сказала Брама. Кто такая Тамара Михайловна? Спросил я, пока бармен ползал под столом в бархатных штанах. Уберите ноги, ребятки, что для тряпочки, не того, просил бармен. Он терпеливо собирал стекло и вызвал тряпкой. Пока Абрам слышит поощрительно и очень больно пиздили его под столом ногами. Это такая женщина, которая приходит и запечатает сюда котлету, водку и все остальное. Берло это у фраера в буфете, сказал Абрам. Я снимал свадьбу ее дочери. А что потом, Абрам? спросил я. Потом тюрьма нахуй, сказал Абрам. Где наша шампанила? Ты что, не видишь, нам костюм нужно почистить. Несу, суди ребятки. Сейчас, сейчас, сказал Бармен. Абрам наполнил стаканы, а оставшийся пыт вывел пиджак с крышика. Приходите еще, ребятки, сказал Бармен. Летний вечер гладил наши лица. От стучика пахло царской победой. У меня тут мастерская на Бессарабке за углом сказала правду. Желтый глаз лампы смотрел на стол срезанной бумагой. Фотоувеличитель кропус и два торчана, накрытых сиротскими серыми одеялами, сделаны полосками по краям и пятнами посередине. Белевые веревки пересекали под, подвал по диагонали. На веревках сушились пленки, зажатые деревянными прищепками. Два топора, те -то, либо ждали в углу. Парфейн только начинался. Абрам рассказывал про туннель. Сбышек рассказывал про женщину. Я рассказал про девушку Лену и просил у друзей совета. Слушая, сюда в сторону звука, подарили цветы?» Сказал Сбышек после некоторого раздумья. «Телкам нужна свадьба», сказал Абрам. «Вот что им нужно». «Абрам, что это за пятна на одеяле?» Спросил я. Это одеяло из морга, сказала Абрам. На них лежали шкуры. Меня подбросили, подбросило вверх. Вспышек и лампа смотрели с упреком, как на незнакомого человека. Сердце, сказал Абрам. Они такие же люди, как и мы. Одинокая муха выписывала кренделя вокруг лампы. Абрам погнался за ней с топором. Сбышек сказал, что он читал книгу про переселение душ, и что если Абрам убьет муху, на его карму пойдет проклятие. Тогда убей этот фотоувеличитель, сказал Абрама. Он мне уже давно остопиздил. Он вручил топор с вышек. А ты чего сидишь, сказал, спросил Абрама меня. Бери второй топор и убей все эти негативы. Мы постарались. Увеличитель крокус уже ничего не увеличивал. Сплющенное металлическое тело крокуса сползало со стола, как текучие часы Сальвадора Дали. Из его рваных ран гигантскими глистами вырезали обрю... обрывки беревой веревки. На полу черными змеями корчились изрубленные пленки. Мы вышли наружу. Звездное небо над головой напоминало про нравственный закон. Ветер дразнил жившим бумажным пакетом стаю бродячих собак. Мы стояли одни в спящей десарабки, завернувшись в трупные одеяла и сжимая боевые топоры, как дети в тылу врага. Вы ж, ты что-то не очень индеец», — сказал у Абрам. Индейцы не бывают курчарами. Ты бы пошел и постригся. Сам ты не очень индеец», — обиделся Спышек. Я вчера стригся. Меня стриг нежный парикмахер. Я так забалдел, что захотел на нем жениться. Абрам пел «Ой, Днепро, Днепро». Мы со Сбышиком рубили киоск для продажи талона на троллейбус. А Сирий с печальными глазами наблюдал за нами из дубки для чистки ботинок. Крестьяне, приехавшие на рынок, разружали мешки из затруженных жигулей. «Давайте грабить крестьян», — сказал брат. «Вот они столько мешков нахапали». Не по понятиям засомневался Сдышек. «Они все для нас белые гринга», — сказал Абрам, и побежал. Мы мчались, размахивая топорами. Трупные одеяла развивались у нас за спиной. «Хлопцы, вы ведь все-таки не вбивайте», — сказал мордатый мужик и бросил мешок к ногам Второй мужик, рванул через пустой крещатик, пересекая его по диагонали. Тяжелый мешок совсем не мешал ему. Збышек увлекся погоней и исчез за углом. Абрам сел на трофейный мешок, закурил и угостил сигаретой бордатого мужика. «Ой, хлопцы, не так больше, я чуть-чуть не всрался», — попросил бордатый мужик. «Скажи, Абрам, а за что Збышека посадили?» — спросил я. Он одевал свой фраерский костюм, шел на танцы, и там знакомился с хорошей девушкой. Потом они вместе с девушкой приходили к ней домой, знакомиться с родителями. А потом у них из квартиры исчезало все. Халера ясно не догнал падла, сказал запыхавшийся крыши. Ну и вечерок. Фаскинейшн овзе имени, сказал Абрам. Не ругайся, сказал Сбышев.